Україна продовжує виконувати мінські домовленості та відводить важке озброєння з лінії розмежування. Дійшла черга до реактивних систем залпового вогню. Сьогодні ці урагани поїдуть на заздалегідь визначені позиції за цими домовленостями. Машину нам отдали размороженную, сами сделали, э, перебрали все, с огневой ни, ни разу не выезжал, не менялся, потому что машину жалко домой. Потому что ну, я сюда душу вложил, в эту машину. Приехали мы в мае месяце, десантники плакали, потому что поддержки не было, и они ну, не могли ничего сделать, потому что их кроют, а они минометом не достанут, потому что установки Града, ну, их крыли, а они не могли ничего сделать.